Нанять бригаду строителей для кладки печи – это самое худшее, что вы можете сделать для своей безопасности. Обычный строитель совсем не разбирается в печном деле. 100% он сложит печь, которая развалится потом. Или там не будет тяги. И 100% он подошьет дерево к трубе или к печи, что крайне небезопасно и так вообще нельзя делать. Хорошо еще, если ничего не сгорится. Для кладки печи нанимайте человека, который занимается только кладкой печей. Если он говорит, что он кладет еще пеноблоки или там деревом занимается, значит это не печник, это обычный строитель. Печное дело, оно очень тонкое и очень много нюансов. И просто, обычному строителю не постичь. Подписывайтесь, если нужно больше про надежные печи.